В любом баре во всем мире вы всегда найдете такой компонент, как кофе. Обычно кофе присутствует во многих коктейлях самых различных алкогольных напитков. И поэтому я решил создать коктейль на основе Passport Scotch и ароматного кофе эспрессо, который подчеркнет ореховые и ванильные нотки вкуса, присущие Passport Scotch. Итак, у нас есть эспрессо. Берем шейкер, до краев наполняем его кубиками льда, помещаем в середину шейкера барную ложку, и по ней мы не спеша будем наливать кофе. Это один из моих любимых коктейлей, так как он неимоверно заряжает энергией. Затем добавляем немного Passport Scotch. Далее мой любимый ванильный сахар. Одной ложки будет достаточно. И затем мы все это хорошенько взбалтываем. Ванильный сахар очень тонко подчеркивает фруктовые нотки Passport Scotch. Итак, наливаем все это в бокал, доверху наполненный льдом. И украшаем наш коктейль ароматными кофейными зернами. Passport Espresso.